В эфире телеканала БТБ выпуск новостей в студии Светлана Шевченко. На восстановление инфраструктуры Донбасса Германия выделит 500 миллионов евро в рамках механизма спецфонда, который будет создан с этой целью в сентябре. Об этом заявил президент Украины Петр Порошенко на совместной пресс-конференции с канцлером ФРГ. Ангела Меркель в Киеве. Она выразила надежду, что переговоры в Минске 26 августа будут способствовать разрешению кризиса на востоке Украины и заявила, что посетив Киев в эти дни, современная Германия показывает, что не признает действия Российской Федерации по отношению к Украине. Президент Петр Порошенко назвал символичным тот факт, что визит Ангелы Меркель состоялся в день государственного флага Украины и накануне Дня независимости. Мы сегодня говорили о наших планах по восстановлению инфраструктуры Донбасса. Я хотел бы поблагодарить госпожу канцлера за те решения, которые мы сегодня обсудили. Это и 20 самых тяжело раненых украинских военнослужащих, которые за счет немецкого правительства будут приняты в Германии. Это создание специального фонда, который будет объявлен на донорской конференции в сентябре в ЕС, где будут предоставлены 500 миллионов евро специального плана на восстановление инфраструктуры Донбасса. Мой визит означает, что федеральное правительство Германии и лично я хотим продемонстрировать, что территориальная целостность Украины и ее процветание – важная цель нашей политики. Мое присутствие здесь показывает, что изменилось и что две страны могут менять политические отношения. Германия не хочет создать какую-либо новую политическую проблему, она научилась на своей истории. В день государственного флага сине желтые знамя подняли сегодня утром на Софийской площади Киева. Торжество открыл президент Петр Порошенко и отметил, что флаг Украины символизирует мир, спокойствие и свободу, которых вскоре дождутся жители Донбасса и всей страны. О торжественной церемонии в центре столицы. Далее в сюжете. Государственный флаг Украины символизирует мир, спокойствие и свободу. Это наглядно продемонстрировали россияне, которые не побоялись поднять украинское знамя над Москвой. Об этом заявил президент Петр Порошенко в своей речи во время торжественной церемонии поднятия национального флага на Софийской площади в Киеве. Не обошел глава государства и тему конфликта на Востоке. Враг закалил и сплотил нацию, как никто другой. С каждым днем в стране растет дух единства, которое больше не нарушит внутренние расколы. Мы на порозе мы на пороге грандиозных тектонических перемен. Точно так же, как наши войны устанавливают флаг над освобожденными городами и селами, мы все вместе, совместным трудом, обязаны поднять знамя победы над преодолением коррупции, безработицы и бедности. У нас с вами, дорогие мои соотечественники, у нас все с вами выйдет все будет хорошо. Мы сильные и целеустремленные, и я горжусь тем, что я украинец. Коснулся Порошенко и темы языка. Украинский язык останется единственным государственным. Но нельзя недооценивать вклад русскоязычного населения в развитие современной Украины, подытожил глава государства. Я хочу пожелать нашей стране большого, светлого будущего. То, о чем мы раньше говорили и даже не задумывались, о важности слов «мир» и «спокойствие» в стране. Сейчас это настолько актуально, чтобы во всех уголках Украины люди могли ходить свободно. Пришедшие на Софийскую площадь киевляне и гости столицы поддержали Петра Порошенко и поделились собственными надеждами и пожеланиями в праздничные дни. Я пожелал бы своему народу мужества, терпения, поверить в своего президента и власть и понять одно. Если мы не будем едины, нас побьют поодиночке. День независимости Украины, процветания людям, я бы пожелал стране мира, процветания, людям крепкого здоровья, счастья, чтобы поскорее все эти неприятности закончились, чтобы быстрее закончилась война и чтобы у нас было все хорошо, чтобы мы были сильной нацией, чтобы мы любили свою Украину. По окончании церемонии по Софийской площади прошел марш почетного караула. Затем глава государства и представители правительства приняли участие в молитве за Украину в Софиевском соборе. Андрей Лусенко, Ярослава Ковтун, Александр Грибань, БТВ. Синий-желтый флаг будет реять над всей Украиной. Такими словами премьер-министр Арсений Яценюк поздравил соотечественников с Днем государственного флага. Это полотнище освещает нашу жизнь, борьбу и непреодолимое стремление к победе, отметил премьер. Под синим-желтым знаменем присягает на верность отечеству украинской молодежь. Под ним идут в бой украинские воины. Для наших соотечественников на Донбассе это еще и цвета освобождения, конца кровавого террора и возвращения к мирному труду, подчеркнул Арсений Яценюк. Сегодня для всего мира знамя Украины стало узнаваемым символом борьбы за свободу, правду и достоинство, заявил председатель Верховной Рады Александр Турчинов, поздравляя соотечественников с Днем Государственного Флага. Наша страна переживает нелегкие времена, идет борьба и закалка нового качества государства, народа и отношений между государствами и людьми. Поэтому настолько важными для нас стали символы суверенитета страны, гимн, герб и синий-желтый флаг. Верю, что над новой, свободной европейской Украиной всегда будет гордость гордо наше желто-голубое знамя, знамя победы, отметил Александр Турчинов. Важность символа государства, государственного знамени, который дает уверенность в победе украинцев, подчеркнул и киевский городской голова Виталий Кличко. Он принял участие в церемонии поднятия флага Украины возле здания город администрации. Сегодня мы видим, как сине-желтыми становятся по всей стране мосты, дороги и даже дома. Мы видим, с какой любовью относятся украинцы к своему флагу, отметил Виталий Кличко. Также он вручил паспорта 16-летним киевлянам, победителям школьных олимпиад, творческих фестивалей и спортивных соревнований. Флаг Украины это действительно символично. Потому что именно под нашим знаменем в стране происходят изменения, изменения к лучшему. С государственным флагом мы более чем полгода назад шли по крещатику. Началась революция достоинства. И я уверен, что скоро наш национальный флаг станет символом успеха и победы. Около 500 террористов уничтожили силы АТО в городе Ровеньки Луганской области, сообщает пресс-центр АТО. Высокоточным ударом вооруженных сил Украины по базе бандитов также были разбиты около 40 бронемашин и три зенитных ракетных комплекса. Из России обстреливают 400 километров украинской границы. От поселка Милового Луганской области до Седового Донецкой, сообщил спикер информцентра СНБО Андрей Лысенко. В частности, под огонь попали БТР с пограничниками и автомобиль с бойцами Нацгвардии. В СНБО также подтвердили российские обстрелы из ураганов населенного пункта Кутейникова. Кроме того, по словам Андрея Лысенко, за ночь из артиллерии и градов россияне обстреливали пограничные позиции под поселками Обрыв, Маркина и Амвросиевка. Силы АТО за минувшие сутки 27 раз вступали в бой с террористами. Украинские военные продолжают освобождать от боевиков Донецк, Шахтерск, Торес, Зугрес, Иловайск, Есиноватую, Луганск, Алчевск, Перевальск и Станицу Луганскую. Трое мирных жителей погибли в результате дневного артобстрела в Донецке и столько же были ранены. Снаряды попали в жилой дом по улице Краснофлотской. Также трое людей погибли утром, сообщают в Горсовете. Частично разрушен стадион Донбасс-Арена. Пострадали Киевские и Кировские районы. По улице Петровского снаряд попал в частную пекарню. Повреждены кровля и оборудование. Под огнем оказались и машина ГСЧС. Осколочное ранение получил один сотрудник службы и был срочно доставлен в областную травматологию. В Кировском районе разбитый хоз постройки в частном секторе. Горел склад типографии. А в Киевском снарядом уничтожен магазин по улице Павла Поповича. Кроме того, террористы обстреляли крупные предприятия и заминировали газопровод в Донецкой области. В Ясиноватой Донецкой области в результате обстрелов боевиками повреждены коксохимические и машиностроительные заводы. Волчевские террористы обстреляли газораспределительную станцию, из-за чего прекратилось газоснабжение Волчевск, Перевальск и Волчевский медкомбинант. В придачу в селе в Артемовского района Донецкой области террористы заминировали сам газопровод. Тем временем боевики продолжают обстрел Луганска за прошедшие сутки ранены 68 человек, сообщили в горсовете. 21 день обстановка в городе остается критической, нет света, воды и связи. Сотрудники Красного Креста, прибывшие в Луганск, заявили, что здесь гуманитарная катастрофа. Ночью обстрелами разрушили жилые здания, объекты инфраструктуры, в частности серьезно пострадали дома по улице Советской. Все грузовики гуманитарного конвоя покинули территорию Украины. Об этом сообщил глава мониторинговой миссии БСЕ Пауль Пикард. При этом украинских пограничников к их досмотру не допустили. Ранее СНБО сообщил, что в автомобиле, которые зашли в Украину под видом гуманитарного конвоя, россияне загрузили украинское оборудование. По оперативной информации, грузовые автомобили, которые зашли на территорию под видом гуманитарного конвоя, россияне загружают оборудование производственного объединения ТАПАС, которое производит самые современные радиолокационные станции типа Кольчуга и оборудование Луганского завода, где производятся патроны для стрелкового оружия. Отремонтированный БТР Тарас Шевченко сегодня отправят в зону АТО. Такое название бронетранспортер получил по просьбе военнослужащих. Еще три недели назад его хотели утилизировать, но с помощью добровольцев БТР починили и подготовили к работе. Это первый в 12-м территориальном батальоне обороны бронированный транспорт. Использовать его будем постоянно, чтобы вывозить раненых и беженцев из зоны боевых действий, отправлять туда воду, продукты и тому подобное для боевых заданий. Неравнодушные люди, которые видели, что эту машину скоро порежут на металлолом, нам позвонили и сказали, что ее можно выкупить за небольшую сумму. Она была в ужасном состоянии. С помощью Житомирского танкового завода мы смогли ее отремонтировать за средства автомайдана и неравнодушных людей. Еще больше информации о событиях и в зоне проведения АТО по всей Украине и по всему миру смотрите в следующем выпуске. До встречи.